река была не толще ручейка, и доносилась с маяка, мы скоро встретимся пока. На луне на луне, в той стороне, где все живы. Подпевали огоньки, мы здесь лежим на дне реки. Пожарники, пожарников нестройный хор, и рыбаки завели ханор. Не знаем зла, не помним дома, только жалобно поем. На луне на луне. Тут над водой раздался стон, я не рыбак, я почтальон. Тут клоуны со всех сторон, суды лишенные имен. Их не понять, им не помочь, кривляки, убирайтесь прочь. Я тоже здесь, на дне реки, я без ноги, без руки. Я весь из боли и тоски. Хорошие тексты, да? Мои глаза как сливы. Скажите там, моей на дне, пускай поплачут обо мне. Пускай не плачут обо мне, я подожду их в стороне. Я слушал постоянно такие вот жвачки для мозга, знаешь. Люди этому не привычны. Мозговые челюсти, знаешь, тренировать. И он завыл протяжно так, и стало ясно, не рыбак, скорее плачет, чем поет. Я здесь в плену который год, и сквозь поверхность верхних вод я вижу все наоборот, и движусь задом наперед. Меня влекут приливы, то еще махнут в стене, и занавеска на окне. Все расплывается в волне, как на луне. Похоже, обойдемся даже без разбора. Ну там не надо ничего говорить. Похоже. И вдруг он перешел на крик, я не какой-нибудь шутник. Я не читаю, не питаю, я сплошь одни нарывы. Хозяин этой тишины мне разрешает видеть сны. Но только это сны с луны, но только это сны с луны. И с той стороны, с луны. И с той стороны, и с той стороны. Он как-то вдруг напрягся весь и начал к нам на берег лезть. Не в силах на берег зайти, он все пытается ползти. И движет поперек волны хребет коричневой спины. Ему на берег нет пути, но он пытается ползти. Из плеч его стекает грязь, а он ползает хребет. Из плеч его стекает грязь, а он ползает хребет.
Что я такое учудил? Не понял. Учудил. Все. А вилки раздвинуть бы, Какие вилки? потому что держат малые колеса. Там была ошибка и А, раздвинуть. да. Это надо иметь оську такую, чтобы Зачем? Я ее сейчас диломником, сниму колесо и потяну просто и все. руками что ли? Да почем? Руками, да. Да зачем тебе ее раздвигать? Колеса Потому что когда, допустим, Менять колесо поменять тяжело. покрышку, потом ставить колесо и монтировку, то другое. Так не должно. невозможно одеть колесо руками, да? Да. Растянуть надо вилку. Да. Я понял. Хорошо. Сейчас. Один из вариантов, что шпильку такую и гайки. Да я сейчас растяну, Серега. То такое. 19 часов 30 минут. То так. Ну, со сваркой закончили, по крайней мере. Сейчас снимаем на колесо. Со сваркой закончили, снимаем колесо. Тут у нас вот это? Оба надо. Оба? Да. Так я не понял, что тебе не нравится с колесами, со свилкой? Но она Все, руками снял, руками одел. одевается. Да. А тогда спасибо, проверил. Теперь другое колесо. Может только одно. Колесо чи колесо. Чи колесо. Где музыка? Музыка. Надо плеер поменять. Если побыстрее, то я, может, на маршрутку еще успею. Успеешь? Да. Сколько времени?
25 минут маршрутка. Успеешь. Через 25, то есть через 10 минут выехать. 10 минут у меня еще, да? А где наш дружба? Ты меня уже приучил к силкам этим. Я уже привык. Я уже, когда прохожу мимо магазина, где продают сырки, сразу вспоминаю про тебя. Когда все, что ты понял, уходит, как вода из-под крана. А я хочу, что все было не так. А я хочу, что все стало иначе. А я хочу, чтобы все вернулось тогда. Я тогда по-другому все начал. Где мои лучшие годы? Где программы силы природы? Где находится столько времени? Я бы нажал и плевал на беременных. Пока все как всегда. Смены наши дни. Свой черед продолжают. Ну пока слушаю, что тебе не нравится. Ну да, чуть-чуть есть. Сложно, слишком многое сложно. А пройдет еще время и станет почти невозможно. Поздно, Да. слишком многое поздно. Это было смешно, если бы не было слишком серьезно. А я хочу, чтобы все было не так. А я хочу, чтобы все стало иначе. А я хочу, чтобы все вернулось назад. Я тогда по-другому все начал. Где вы те, кто были рядом со мною? Где сейчас и с какой судьбою? Я бы хотел с ними всеми встретиться, но слишком быстро тебе нашу лестница. Пока все как всегда. Смены ночи и дней. Очередь продолжают. Пока все как всегда. Всегда. Ты смотришь, и тебе становится страшно, да? Не? Это твою колясочку молоточком. Лучше стало это. А? Лучше стало. Да, да. Спасибо. Пока все как всегда. Смены ночи и дней. Свой черед продолжают. Пока все как всегда. Все как всегда. Ну, короче, я так сделал пока, не? Спасибо, спасибо. Не, ты видишь, не? Ну, вижу, да. Загоняешь одну сторону, вот это, вот я, да? Вот я чуть-чуть подогнул ее. Ставил одну сторону, гайкой прихватить, да? Потом колесом вот так хлоп, и оно встает на свое место. Хорошо, спасибо. Ну, я типа, можно успею. вот, Успеешь? Еще пока снимешь, пока пересадка. Что снять? Снимаю очень быстро, съезжаю быстро. Типа
инвалидный пит-стоп тут у нас, типа, да? И гонка на выживание продолжается. Центральной ее части. Как-то вдруг в игре случилось несчастье. Слон сказал, не разобрав, видно быть потопу. В общем так, один жираф любил антилопу. Тут поднялся колдеж и лай, и только старый попугай громко крикнул из ветвей: жираф большой, ему видней. Зятю антилоп ему, зачем такого сына? Все равно, что Богу все едино. И жираф взять плющит, видали остолопа, и ушли к бизонам жить с жирафом. Антилопа, тут поднялся колдеж и лай, и только старый попугай громко крикнул из ветвей: жираф большой, ему видней. Что же, что рога у ней кричат любовно, нынче в нашей фауне равны все поголовно. Если вся моя родня будет ей не рада, не пеняйте на меня, я уйду из стада. Тут поднялся колдежный лай, и только старый попугай громко крикнул из ветвей: жираф большой, ему видней. Желтой жаркой Африки не видать идиллии, льют жираф с жирафикой слезы крокодили. Только горю не помочь, нет теперь закона. У жирафов вышла дочь замуж за питона. У жираф был неправ, но не жираф, а тот, кто крикнул из ветвей: жираф большой, ему видней. А? Нужно ехать. Я хочу. Один нужен Бог, другим нужен мир. Этим нужен рай, чтобы был тобой и спасал весь мир. Поплакал живых людей, покинул мир. Баронов бывших царей, но так у них очей по решению толпы. О, надо ж... Спасибо. Выручим. Цеглина є, так? А, я понял. Окей, все, дякую. Что, напишешь мне, что я хороший мастер, да? Все, сейчас погружу это все дело и привезу тебе.